Так, добрый день. Сегодня маленькое видео. Опять в этот раз не о пчелах, а посмотрел один рецепт о приготовлении такого сока из шишек сосновых и решил его повторить, проверить, работает ли это. Значит, сходил в лес, набрал шишек молодых зеленых сосновых. Рецепт простой. Засыпаешь в посудину сахаром 1 к 1 в равных частях. Ставить на солнце и посмотрим, что из этого получится. Вот, набрал полбанки шишек, засыпаем сахаром сверху остальную половину. И посмотрим, какой будет результат. Так, и вуаля. Вот баночка, которую я поставил 2 недели раньше. Все то же самое, ничего не сложно. Здесь немножко, значит, эти шишки пустили сок. С этот сок растворил сахар. Сахар еще на дне лежит. В принципе, ничего сложного. Отстоялось чуть-чуть. Если как-то так покрутить, то этот сахар, который здесь лежит снизу, он начинает размешиваться со всем с этим, и получается такая однородная масса. Ну, то есть воздух, который там был между этим всем делом, он куда-то девается, то есть сверху остается, и получается половина посудины, значит, заполняется. Попробовал такой вкус специфический, конечно, очень такой жесткий. Ну, ребенок маленько кашляет, дал ему ложку. В принципе, сморщилось, это не такое варенье. Но я думаю, что в принципе неплохой рецепт, которым можно воспользоваться. Еще я видел, другие люди варят это варенье, а здесь просто стоит на солнце. Но пока есть признаков, чтобы забродило, нет, потому что сахара действительно концентрация очень большая. И я думаю, что он даже не успевает раствориться в этом выделенном соку. Поэтому брожение как бы так скоро не произойдет. Посмотрим, постоит еще. Если надо будет, то если мне это не понравится, то я могу и вскипятить. Тогда, может, возможно, сахар растворится лучше. Пока буду наблюдать. Ну вот, такой эксперимент. Решил проверить, пошел в лес, нарвал и все дела. И не надо никого слушать. Надо всегда все проверять на деле. А потом уже ставить лайки. Все, всем привет, всем добра. До следующего раза.